Ладно, попробую читать вам некоторые вопросы и ответы, конечно же, в сокращенном виде. Да. Так, где у меня тут начинается-то? Вот. Я думаю, мы, говорит, добились большого прогресса, это уже на переговорах с Путиным. Послушайте Такера, я не просто так говорю. Каждое решение приходит в результате президента Трампа. И мне не платят за это. То есть, оказывается, он бесплатно работает. Я говорю это, потому что это абсолютная истина. Путин испытывает огромное уважение к президенту США. И вы знаете, вы видели, что происходило в овальном кабинете с Зеленским и президентом Трампом. Неуважение к нему не является здоровым способом иметь хорошие отношения. На что Такер Карлсон, знаете, как это объясняет? Такер Карлсон вступает в речь. Это все высокомерие маленьких стран, то есть наше украинское высокомерие. Это похоже на то, чтобы получить некоторую перспективу. Я имею в виду, да ладно, как вы можете представлять себе такую игру, Витков? И они ведь зависят от нас. И мы были так к ним добры. То есть представление Витков о поставке оружия, потому что они нам были добры к нам. Не потому что мы им отдали ядерное оружие, и они дали нам гарантии безопасности, а потому что были бобры. Такер Карлсон, да, я знаю, Стивен Витков, но послушайте, это было исправлено, это действительно хорошо, что это было исправлено. Я надеюсь, мы спишем это на недоразумение и придем к мирному решению здесь. Но я считаю, за последние 8 недель мы добились большого прогресса в российско-украинском конфликте, чем кто-либо мог себе представить. Я слышу, как люди называют этот последний разговор президента Трампа с президентом Путиным неудачным. Но это нелепо. Кстати, в течение двухчасового разговора мы говорили об окончательном прекращении огня. Есть условия, которые понадобятся русским для окончательного прекращения огня. Потому что окончательное прекращение огня – это сложная задача. Есть Курск, где украинские войска окружены. Факт. Это факт, говорит Витков. Теперь мы понимаем, откуда эта каша и откуда эти опилки в голове Трампа, что, оказывается, украинские войска окружены в Курске. До сих пор это интервью дают в пятницу. Наши уже вышли из Суджи, где они должны быть окружены там. О чем он говорит? И Такер Карлсон. Курск находится в составе России, говорит Такер Карлсон. И Витков. Да-да-да, Курск находится в составе России. Русские его вернули. Подождите, русские его вернули, он находится в составе России. Или там наши войска в окружении? Ничего не понимает. Такер Карлсон. Да, Стивен Витков. И они заперли там людей, окружили. Но президент не хочет, чтобы всех убили, президент Трамп в смысле. Это важное условие на поле боя, с которым нужно справиться. Но кем-нибудь это вообще признается, то есть Витков говорит, я вынужден справляться с тем, что русские окружили украинских солдат в Курске, я должен решать эту проблему. Но кто-нибудь признал мою заслугу? На что Такер Карлсон говорит, нет, я не знаю. Пишет ли сейчас про эту историю Нью-Йорк Таймс? Витков говорит, нет, я что-то думаю, что эта история куда-то потерялась. Я почему-то думаю, что многие из газетных статей продиктованы совершенно другими соображениями, вместо того, чтобы писать вот эту великую правду обо мне, как о спасителе украинской армии в Курской области. Такер Карлсон. Да! Витков говорит, люди начинают говорить, я поддерживаю украинцев, поэтому я собираюсь писать статью определенным образом. Но если мы хотим, чтобы Украина вышла из этого хорошо, а я хочу, чтобы Россия вышла из этого всего тоже довольной. То есть он считает, что, по его мнению, Россия должна выйти из этой войны довольной. Поэтому, говорит, я ориентирован на результат. Мне нужно, чтобы и Украина вышла довольной, и Россия. То есть он хочет, ребята, упрощенно говоря, вин-вин. Он не понимает, что в войне не бывает вин-вин. Так не бывает, не бывает, не бывает. Мы хотим, чтобы все в каком-то смысле были удовлетворены. Мы хотим, чтобы русские были удовлетворены в каком-то отношении. Мы хотим, чтобы украинцы были удовлетворены в каком-то отношении. Мы говорим с европейцами, когда я говорю удовлетворены, и чувствую, что мы вышли из этой ситуации, довольные сделкой, с которой все могут смириться. Я считаю, что мы продвинули Россию так, как никто не считал возможным. В последнем разговоре они договорились, вот внимание слово, да, договорились о прекращении огня об энергетической инфраструктуре. Стоп, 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 захотелось закричать мне, а с кем вы договорились? Мы не договаривались. Украина не договорилась о прекращении огня. Украина согласилась договариваться об этом. Кто с кем договорился о прекращении огня? Это означает, что Россия не собирается наносить удары по энергетической инфраструктуре Украины. Вот мы как раз сегодня ночью с вами это все воочию наблюдали. А Украина не будет наносить удары по энергетической инфраструктуре России. Мы этого не обещали, ребята, вы о чем вообще? Они ведь никогда раньше об этом не говорили. Говорили. Ну, ребят, говорили. То есть он говорит, что выдает за заслугу. Кстати, как Венедиктов, который тоже говорит, ведь впервые Путин пообещал не наносить удары по энергетике. Да ладно. Мы же знаем, что в Катаре наши делегации 1,5 года назад договорились не наносить удары по энергетике, взаимные. Это все было прошлой весной. Мы это знаем. Ну, год назад. И
Тогда прекратились и удары по украинской энергетике неожиданно, и наши удары по НПЗ. Помните, как вот начались, как шли и прекратились, потому что наши там договорились. А он говорит, он впервые в истории договорился. Прям неимоверное достижение. Они никогда не говорили о восстановлении моратория на морские удары в Черном море. Говорили. В Турции мы об этом говорили 1000 раз. О возобновлении этой черноморской сделки с россиянами говорили через турков. Опять. Тоже мне достижение. Он вообще, вот интересно, его назначили, послали вести переговоры. А он пытался как бы изучить прошлую историю нашей войны или не пытался? Вот я уверен, что вообще не пытался. Украинские обстрелы российских кораблей, российские обстрелы украинских кораблей, это будет реализовано в течение следующей недели или около того. Да, мы уже как-то десятки раз об этом договаривались. И как-то потом все время ломалось, и почему-то никто ничего не соблюдал, и россияне ничего не соблюдали. Откуда он взял, что у него получится? Вы знаете, у него даже в начале, у него спрашивает Такер Карлсон, но у меня нет этого текста сейчас под рукой, что, а слушайте, вы же не дипломат, как же так вас вообще это поручили? У меня президент попросил, я поэтому, да. Дальше вот эта фраза меня тоже привела в некоторое удивление и напряжение. Фраза, которая звучит так, что конечная цель моей деятельности, то есть вот его этих переговоров, конечная, подчеркиваю, цель, не промежуточная, это 30-дневное прекращение огня, в течение которого мы будем обсуждать постоянное прекращение огня. И мы от этого уже близко. Значит, конечная цель – 30-дневное прекращение огня. Вот вы понимаете, что здесь есть подвох? Конечная цель – 30-дневное прекращение огня. Потому что, если он сам говорит, мы разговариваем уже 8 недель, 7 и 8, 56 дней, то есть мы 56 дней обсуждаем 30-дневное прекращение огня, чтобы во время 30-дневного прекращения огня договориться о постоянном. А у вас же уже было 56 дней. Почему вы думаете, что если вам за 56 дней не удалось договориться про 30-дневное, то за 30 дней удастся договориться о вечном прекращении огня? Вот где логика хоть какая-нибудь? И дальше он тоже говорит такую штуковину. 30-дневное перемирие – это то, где мы должны выяснять, каковы условия на поле боя, поэтому я начал с Курска, но Курск – это только начало. И вот тут, мне кажется, он выдает что-то. Что-то выдавало в нем русского шпиона. Мне кажется, когда он говорит, что вот про эту историю, про то, что он начал с Курска, то все-таки они помогли россиянам освободить Курскую область. Трамп вдруг стал, заметили, да, говорить о том, что нет, что то, что мы перестали поставлять оружие и разведданные, это не помогло россиянам захватывать Курскую область. То есть, видимо, Витков помог, правда? Почему наши военные сегодня говорят, что для них было неожиданностью наступление русских? Потому что мы перестали получать разведданные. А не начали ли получать эти разведданные россияне? Почему сегодня вынужден Вольц говорить, или кто там, Рубио, что мы не будем поставлять россиянам оружие? Видимо, потому что поставляли разведданные, да? Да. Так, ладно. Путин спросил у меня на совещании, говорит Витков. Путин спросил, что мне делать в том или ином районе, где у нас окружены украинцы, и они не хотят сдаваться. Убью ли я их всех? Как мне заставить их сдаться? Я счастлив бы их всех не убить. Я буду рад, если эти люди будут махать белым флагом, если я смогу заставить их размахивать белым флагом. Папа Римский, помните? Папа Римский тоже все время кричал, надо достать, говорит, белый флаг. И это ситуация лишь одна из тех 70, 80, 90 различных ситуаций вдоль линии границы. Ну, хорошо. Так, это я вам все рассказывать не буду. Я очень оптимистично настроен в отношении того, что мы сможем объединить позиции двух сторон. Ну, молодец. Хорошо. А теперь дальше. Значит, вот это я должен прям зачитать, это очень интересно. Слушайте, это, оказывается, Такер Карлсон сказал. Мне, честно говоря, казалось, что это сказал Витков, я был неправ. Это сказал Такер Карлсон. Путин находится у власти 25 лет, говорит Такер Карлсон. На протяжении всего своего президента была последовательна в одном требовании России, чтобы НАТО прекратило посягательство на ее границы. В частности, чтобы Украина, которая является, внимание, самой большой страной, граничащей с Россией, не была в НАТО. И это мое понимание. Я уверен в том, что это по-прежнему остается центральным вопросом и точка. Нет Украины в НАТО, без этого не может быть мира. Точно так же, как Израиль не хочет, внимание,
не хочет, чтобы Хамас находился на его границе. Он этого не хочет. Что могут сделать США в этом отношении? То есть вот там сразу несколько тезисов. 3 вранья в одном вопросе. Вранье номер 1. Оказывается, главной темой войны является НАТО. Оказывается, главной темой войны является то, чтобы Украина не состояла в НАТО. А, да? А почему тогда дальше весь разговор Витков ведет про оккупированные территории? Если весь разговор только про НАТО, то, может, надо садиться и обсуждать, состоит ли Украина в НАТО, и все? А со всех территорий оккупированных вывести войска? Это первое вранье Карлсона в вопросе. Второе вранье. Украина является самой большой страной, с которой граничит Россия. Ну, здрасте, пожалуйста. Россия граничит с Казахстаном, с которым у него границы в 3 раза больше, чем с Украиной, или больше даже, чем в 3. Россия граничит с Монголией, с которой у него гораздо большая граница. Россия граничит с Китаем, который, мягко говоря, гораздо большая страна, чем Украина. Поэтому здесь прямое вранье. Прямое. Ну и, наконец, главное. То есть здесь Такер Карлсон напрямую приравнивает Украину и Хамас. Говорит, Израиль не согласен граничить с Хамасом, чтобы в соседней стране управлял Хамас. И сравнивает он Украину. Говорит, и россияне поэтому не согласны, чтобы была Украина рядом. Потому что Украина – это Хамас. Видите, какой большой поворот. Ведь нам Байден говорил, что Путин – это Хамас. Путин и Хамас одно и то же. То есть он сравнивал все-таки Путина с террористом, а не Украину. Урсула фон дер Лайен говорила, Россия – это Хамас, Россия и Хамас – это одно и то же, говорила Урсула фон дер Лайен. А сегодня Такер Карлсон говорит, Украина – это Хамас. То есть как будто украинцы террористы, украинцы напали. Понимаете, вот этот разворот. Вот. Но, к счастью, Стив Витков не теряет сознание на этом вопросе. Говорит, нет. Я, говорит, думаю, что самой большой проблемой в этом конфликте являются эти 4 так называемых региона. Донбасс, Крым, Луганск и еще 2. Они говорят по-русски, говорит Стив Витков. Были референдумы, внимание, это говорит Витков, на которых подавляющее большинство людей сказало, что хотят быть под властью России. О как! То есть Стив Витков на голубом глазу признает то, что оккупанты назвали словом референдум, что ну как же, вот же большинство сказало, что готово быть под властью России. То есть Стив Витков прямо транслирует сейчас речь Путина. Вот же были референдумы, все. И вы понимаете, ладно, он нам это говорит, нас он не обманет. Он не обманет даже Европу. Но Трампу, он говорит то же самое, ну все, говорит, это же были референдумы, там же хотят быть под властью России. Я думаю, говорит, это ключевой вопрос в конфликте. Так что это первое, что нужно сделать. Когда это будет урегулировано, мы сможем вести очень позитивные разговоры, и Россия будет это контролировать. О как. То есть отдать России все эти регионы, говорит он. А никто, говорит, не хочет об этом говорить. Вот это интересно тоже. Тут он молодец, опять Стив Витков. Когда молодец, я признаю, что молодец. Он же не просто какой-то сумасшедший, да, он все-таки успешный нью-йоркский адвокат. И вот он говорит, что это слон в комнате. Слон в комнате, то, что главная тема войны – это не членство или не членство в НАТО, а украсть украинские территории, то, что россияне хотят их украсть. Но, говорит, а люди отказываются просто это обсуждать, потому что как будто пытаются это не видеть. Давайте это не будем обсуждать, ведь про это не получится говорить. А вот дальше он переходит к риторике Шойгу. Теперь я знаю, откуда Шойгу взял тезисы. Смотрите. Слон в комнате заключается в том, внимание, что внутри Украины есть конституционные вопросы, на что они могут пойти в отношении отказа от территорий. А ведь русские де-факто контролируют эти территории. Значит, вопрос в том, признают ли они, что это российские территории, то есть мы признаем ли, выживет ли Зеленский политически, если признает это. Это центральный вопрос в конфликте совершенно. О как. То есть, по мнению Витков, проблема не в том, что россияне оккупировали территории, проблема не в том, что россияне убили десятки тысяч жителей Мариуполя, проблема не в том, что они там грабят, убивают, пытают, насилуют детей. Нет, это не проблема вообще. Проблема оказывается в том, что в Украине неправильная конституция, сука. Ну, неправильная конституция. Ошибка. Неправильно написали конституцию в Украине, такую дурацкую конституцию, что не позволяет от территории от собственных отказываться конституции, понимаете? А еще ошибка в чем? Зеленский не выживет политически, понимаете? Вот это проблема-то. То есть народ, дураки какие-то в народе собрались.
То есть не позволят Зеленскому эти украинцы отдать территории. Вот ведь как обидно-то. То есть, по мнению Виткофа, все дело в чем? Говорит, политики бы договорились, политики бы отдали просто территории, и все. Нормальные политики бы украинские. Были бы нормальные политики власти, они бы отдали территории. Но народ почему-то против. Народ глупый просто в Украине. То есть он всех украинцев обозвал дегенератами и дебилами. Не хотят отдать россиянам территории. А ведь россиянам эти территории так нужны. Мир наизнанку, бред полный, пишет Алиса Шат. Да. А Ирина пишет, не может проводить референдум другая страна, Украина ничего такого не проводила. Да, Ирина, да. Ну давайте так. Мы же про кого сейчас, чье интервью мы обсуждаем? Мы обсуждаем интервью человека, который... Мы обсуждаем интервью человека, который является спецпредставителем Трампа. И он 1000 раз за это интервью повторяет. У меня, говорит, своей позиции нет. Я когда говорю, я говорю от имени Трампа. Я говорю тезисами Трампа. Причем, говорит, я их не пытался угадать. Я их у Трампа спросил. Я спросил, что он хочет здесь, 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 здесь. А являются ли для Трампа границы неприкосновенными? Нет. Он хочет оккупировать Гренландию, он хочет оккупировать Канаду, он хочет оккупировать Панаму. Почему он должен заботиться о том, что кто-то другой не может что-то оккупировать? Он рассчитывает провести в Гренландии референдум об оккупации американцами. Понимаете? Вот и все. Моша Израильевич пишет интересный тезис. Я его в прошлый раз забанил, но он все равно появился, видимо, под другим именем. Шительман морочит голову своей аудитории, представляя проблему Витков Трамп, а в том, что в американском народе эта война непопулярна и вызывает только негатив и желание прекратить ее можно быстрее. Видите ли, Моша Израильевич, война не может быть популярной ни в каком народе. Никакая война не популярна ни в каком народе. Эта война не популярна даже в украинском народе, не то что в американском. И мы тоже хотим ее закончить как можно быстрее. Вопрос же цены. Закончить, уничтожив Российскую Федерацию, мы готовы сегодня и подпишем договор о распаде России, уважаемый Моша Израильевич, прямо сегодня. Я думаю, что американцы тоже на это согласятся. Если сегодня сказать американцам, а вы согласны, что Россия будет уничтожена и стерта с лица земли ради мира на земле? Да, скажут они, согласны. Понимаете, Моша Израильевич? Вот и в чем нюанс. Вот. И вопрос только в том, на каких условиях. И Витков сейчас говорит не о том, чтобы закончить войну, а о том, на каких условиях. Закончить согласно все. Да, что еще тут из содержательного в этой всей речи Виткофа? Давайте быстро посмотрим. Ну, дальше про 5-ю статью НАТО. Вы, наверное, читали это все в прессе. Не самый интересный тезис. То есть мы, говорит, говорили, вот там есть Ермак такой и так далее, что, в принципе, Зеленский с Ермаком готовы признавать, что их не возьмут в НАТО, ну, теоретически как бы. Но типа пусть 5-я статья НАТО распространяется на Украину, что это все предмет обсуждения. Но это все вилами по воде, в пользу бедных разговоров. И, в принципе, тут у нас возражений, мне кажется, нет. А вот дальше, значит, ладно, про членство в НАТО не хочу рассказывать, потому что не самое важное, честно, не самое важное. Так, а вот про Путина. Значит, сейчас. Он мне понравился, говорит Витков, про Путина. Он мне понравился. Я думаю, что он был со мной честен. Я, кстати, об этом сказал. И вы можете себе представить, потому как я говорю, что меня сейчас за это, понимаешь, пригвождают к позорному столбу, за то, что я сказал, что мне нравится Путин. О, черт возьми, вы на самом деле говорите, что вам он нравится. Да, он мне нравится, говорит Витков. Он мне нравится. И тут он говорит следующее. А Такер Карлсон говорит, вы знаете, ведь все президенты США, кроме Байдена, говорили, что Путин им нравится. Билл Клинтон говорил, что Путин ему нравится. Джордж Буш-младший говорил, что Путин ему нравится. И Обама говорил, что Путин ему нравится, что Путин прямолинейный парень. И только, понимаешь, Байден, негодяй, не говорил, что Путин ему нравится. Ну, видите, только при Байдене, негодяе, Путин развязал полномасштабную войну. Есть такой нюансик, правда? Нюансик. Вот это называется слон в комнате. Вот я понял, что мне не нравится это интервью. Он говорит, что слон в комнате – это территории, которые требует Россия, а слон в комнате в том, что Путин развязал войну. И этого слона Витков хочет игнорировать, замылить, увести за угол этого самого слона. У президента были прекрасные отношения с Путиным, продолжает Витков, во время его первого срока.
Так что я думаю, Путин знал, что президенту будет трудно приехать в Россию, президенту Трампу. Я думаю, что они встретятся в ближайшие несколько месяцев. О, вот это хороший тезис. Я говорил, что до лета они не встретятся. Вот тут я буду гордиться, если у меня получится это предсказать. Но я думаю, что с его стороны было чрезвычайно любезно принять меня. Я должен это признать. Я должен это признать. Вот. Значит, сейчас. Как бы мы еще урегулировали конфликт с человеком, который является руководителем крупной атомной державы, если бы мы не установили доверие и добрые чувства друг к другу? Понимаете, в чем нюанс, да? Он начинает говорить про эти, про ядерные вооружения России, и дальше он говорит самую страшную фразу, на мой взгляд. Я что-то устал уже читать его интервью, потому что много тут чего сказано, пытаюсь найти только нужные вам фразы. Вернусь к началу, найду нужные фразы. Значит, он говорит следующее, что у России есть ядерное оружие, и мы боимся, что она его применит, это ядерное оружие. У нас, кстати, 42 тысячи, спасибо, что пришли, поставьте лайки, пожалуйста. И мы, говорит, боимся, что он применит. Почему? Потому что если Путин применит даже маленький ядерный заряд, небольшой ядерный заряд, то есть тактическое ядерное оружие он применит на территории Украины, то что случится? То вот быстро, кто угадает? Ведь я думаю, что даже те, кто слушал, сейчас не угадают. Что больше всего боится Витков, что если Россия применит тактическую ядерную бомбу, что произойдет? По-вашему, напишите. Будет Япония, пишет Виктория. Будет позор, будет прецедент, будет ответный удар, все начнут гонку, Чернобыль, что ему хана, ничего не произойдет, ответка, Украина ударит в ответ, ничего, Третья мировая. Пока никто не написал правильный ответ. То есть, заметьте, я сейчас вам буквально процитирую Стивена Виткофа. Итак, Америка ударит в ответ, ничего, 5-я статья. То есть, что он боится? Он боится чего? Боится, что если Россия применит хотя бы тактический ядерный заряд, то надо требовать отстранения, все начнут делать ядерное оружие, придется отвечать, они должны ответить, не будет ответа, то будет позор США, то будут полные санкции, то все начнут перевооружаться. Но. Это ударит по Трампу, будет глубокая озабоченность. Нет. Вы сейчас охренеете, когда я скажу, что он сказал. Он сказал, что в этом случае сильно обрушится курс акций на мировых биржах. Он боится не то, что погибнут сотни тысяч людей от ядерного заряда. Он этого не боится. Он не переживает. Он говорит, биржи обрушатся. Представляете себе, какой ужас? Биржи обрушатся. Он это говорит открытым текстом в интервью Такеру Карлсону, что его страх в том, что если Россия применит ядерное оружие, то обрушатся биржи. И вот это я сейчас вернусь к вопросу, который вы мне задавали в начале. Михаил, а что бы поменялось, если бы у Украины было ядерное оружие? Они бы нас боялись, мы можем обрушить биржи. Путин может обрушить биржи, а мы не можем обрушить биржи. И поэтому трамповская администрация боится, что Путин обрушит биржи, применив ядерное оружие. А так мы могли бы его применить, и мы могли бы обрушить биржи. Чувствуете? А? Нас не боятся из-за того, что у нас нет ядерного оружия. А было бы ядерное оружие, боялись бы. Потому что мы можем развязать Третью мировую войну, а так не можем. Вот говорят, Украина, вы что, не понимаете, что вы развязываете Третью мировую войну? Нет, мы-то понимаем, что это Россия только может развязать Третью мировую, а мы не в состоянии, потому что ядерного оружия у нас нет. А вот если бы оно у нас было, мы могли бы развязать Третью мировую войну, и нас бы боялись. Поэтому единственный способ защититься действительно от этих варваров – это иметь ядерное оружие и иметь возможность развязать Третью мировую войну, не спрашивая россиян об этом, а самим это сделать. Вот так вот. Да, при этом он, значит, еще, слушайте, я сейчас уже, там текст такой муторный, мне надоело самому читать. Значит, он говорит следующее. 2 раза повторяет в интервью Витков такой тезис, что вы поймите, говорит, эта война, если ее сейчас не остановить, может закончиться только 2 исходами. Только 2, не больше. Либо Россия полностью уничтожит Украину обычным оружием, полностью, прямо он пишет, полностью уничтожит Украину. Либо нанесет ядерный удар. Все, других выходов нет. То есть почему-то он не видит варианта, мы уничтожаем Россию. А что так
Черчилль так не считал. Дальше. Про Стармера очень смешная речь. Ох, значит, когда, это упоминает снова Стармера, заходит речь про Стармера, который собирает вот эту коалицию европейскую, и Такер Карлсон говорит, подождите, говорит, а зачем, говорит, кто такой Стармер, говорит, вообще? Он кто? Он премьер-министр какой-то маленькой страны, говорит, у которой вся армия Великобритании меньше, чем наши морские пехотинцы, Marines. Это же слова Венса, помните? Венс говорит, что это за второстепенные страны, которые не воевали 40 лет, собрались посылать куда-то контингенты. Это оскорбление Стармеру нанес Джей Ди Венс. До этого оскорбляли его из Белого дома Стармера тем, что давили, чтобы он осудил Зеленского. А сегодня, сегодня Стармера уже оскорбляет даже, и причем всю Великобританию заодно, оскорбляет уже Такер Карлсон. Что это, говорит, лидер страны банкрота? Лидер страны банкрота. Что он там собрался посылать в Украину? Какие еще войска? То есть как бы про войска тоже уже забыли, оказывается. То есть американцы требуют, чтобы мы не посылали войска. Зачем он вообще кого-то в Украину собрался посылать? Про картину, которую подарил Трамп Путину. Слушайте, эту историю я кратко расскажу, вы уже все знаете. Все уже 1000 раз пересказали, что Путин Трампу, простите, конечно, что когда было покушение на Трампа, то, по словам Виткофа, я же, говорит, верю Путину. Почему? Потому что когда было покушение, то он пошел молиться. Он взял своего духовника и пошел в церковь молиться за здоровье Трампа. И он молился за него не как за будущего президента США, а как за своего личного друга. И вызвал лучшего художника России и приказал нарисовать картину Трампа. И я эту картину взял и отвез Трампу. И Трамп очень был благодарен. Зачитаю вам по поводу Стармера, кстати, Стивен Витков. Посмотрите, какого прогресса мы добились в России. Мы добились огромного прогресса. Это не что иное, как огромный прогресс. Как же Путин пытается манипулировать такими людьми, как я, или другими людьми, которые, возможно, ведут с ним переговоры? Это Путин на самом деле протягивает, вы говорите, что он пытается манипулировать мной. Нет, Путин протягивает руку через стол и говорит президенту Трампу, я готов сделать это. И теперь президент Трамп принимает это, говорит, позвольте мне сказать вам, что я готов сделать. И он готов вовлечь в разговор Зеленского, он говорит с Макроном, со Стармером, он говорит с норвежцами и финнами. Я думаю, никто из этих людей раньше не общался друг с другом. Можете ли вы представить себе войну, которая длится уже 3,5 года? Никто ведь друг с другом не разговаривал. Вот что происходило. Да, это безумие, говорит Карлсон. Да, я знаю, говорит Витков. Карлсон. И, кстати, они неумолимо шли к ядерному конфликту. И Витков говорит, да, так и должно было быть, ядерный конфликт. И Карлсон, должно было быть, совершенно верно. И Витков говорит, или русские просто перемололи бы их обычным способом. Что-то они нас не перемололи за 3,5 года никуда. В любом случае, это плохой исход для Украины. В этом нет никакого смысла. Либо русские опережали бы их в соотношении 4 к 1 по населению, они либо перемолоты бы со временем, либо, не дай бог, могла бы возникнуть проблема с тактическим ядерным оружием. Да! И Витков говорит, это было бы катастрофой для всего мира, потому что, как вы говорите, у нас не было ни одной ядерной бомбардировки 80 лет. Карлсон говорит, это так, я не могу вам сказать, я не подлизываюсь. Я имею в виду вот что. Я не могу передать вам, как приятно видеть кого-то, то есть вас, товарищ Витков, который готов слышать, готов слушать, который говорит правду, очевидную правду. Я действительно думаю, что это огромная разница, если говорить все это вслух. И Витков, я думаю, важно говорить правду вслух, но нам просто это раньше не разрешали говорить. Да, говорит Карлсон, нам просто не разрешали раньше это говорить. И тут Витков говорит, когда я шел в суд вместе с президентом, я довольно часто ходил на его уголовные процессы. Я бы вышел из уголовного процесса, вы бы видели, как все репортеры, MSNBC, CNN смотрели на меня, говоря как бы, зачем вы сюда приехали? Я имею в виду, вы можете это представить? Мы жили в обществе, где ты не виновен, пока не доказана вина, но президент уже был осужден. Для меня это было недостаточно. Я говорил о президенте, о том, как я к нему отношусь, о моей дружбе с ним, о том, как я считаю этот суд несправедливым. Я давал показания в его пользу на суде по делу генерального прокурора. Я просто думаю, что там нужно уравновесить факты и понять, какие истинные условия. Истинные условия в России таковы, что условия сложные. А Украина – это сложный конфликт. Они были друг против друга со времен Второй мировой войны. Ё-моё! Какая новость! Оказывается, Украина и Россия были друг против друга, воевали со времен Второй мировой войны. Fucking shit, а мы не знали. В России считают, что Украина, это я зачитываю вам человека, которому поручено разобраться в этом конфликте и его решить. Знаток, сука, знаток.
в России считают, что Украина это фальшивая страна, failed state, что они просто сплетаются в такую мозаику, эти регионы фальшивые. И в этом, на мой взгляд, конечная причина этой войны. В том, что Россия считает эти 5 регионов своими по праву со времен, внимание, Второй мировой войны. О как, оказывается, Запорожье и Херсон по праву со Второй мировой войны должны принадлежать россиянам. России никакой не было во Второй мировой войне. Он про это вообще не знает ничего. И это то, о чем никто не хочет говорить. Что ж, я говорю это вслух. Когда мы соберемся решить эту проблему, если не решим центральную проблему, лежащую в основе конфликта. То есть он все время говорит прямым текстом: отдайте уже россиянам эти регионы, они со Второй мировой войны ихние. Такер Карлсон говорит: Хрущев только что сделал их частью Украины. Хрущев сделал Запорожье и Херсон частью Украины. Совершенно верно, говорит Витков. И тут Такер Карлсон: да, я думаю, что Хрущев был украинцем. Удивительно, я просто должен спросить вас об этом, чтобы вы присутствовали с тогдашним кандидатом Трампом. А ладно, судебный процесс – это херня. Вот так, понимаете, Хрущев был украинцем, отдал Запорожье сразу после Второй мировой войны Российской Федерации, забрал у Российской Федерации и отдал Украине. Вы же понимаете, да, какой был конфликт? Поэтому, собственно, все это время Российская Федерация 80 лет воюет с Украиной за эти территории. Ну что ж тут уже действительно поделаешь. Вот. Ну и вот это вот еще одна сентенция, которую я обязан вам просто выдать. Да, поэтому гениальная у вас находка сегодня про то, что так как Хрущев родился в Курской области, то, видимо, да, Курская область – это Украина. Путин очень умный парень. Это сказал мне, это говорит Витков, это сказал мне человек из нашей бывшей администрации. Знаете, что он сказал мне? Я когда-то разговаривал с кем-то из администрации. Они сказали: ну вы должны посмотреть, потому что он же бывший парень из КГБ. И я такой спрашиваю: ну и хрен ли, что он из КГБ? Вы что, не понимаете? В КГБ брали только самых умных людей. Вот. Послушайте, вот как я это вижу. В прежние времена в КГБ шли только самые умные люди в стране. Вот кто шел в КГБ. Он очень умный парень. Хорошо. Вы не хотите отдавать ему должное за это, за то, что он служил в КГБ. Ладно, но я отдам ему должное за это, сказал Витков.